Привет, я подсяду? Сядь. Спасибо большое. Ну давай, рассказывай, давай. Что? Ты голубой? Я похожа на феминистку? Да я не думаю. Спасибо, я являюсь ей. Ну, ты питер. А, это было оскорбление? Понимаю, мне случайно не насрешь во сне никуда, потому что я тебя назвал пидором. Окей. А как ты определил, что я феминистка? Я не пойму, у тебя что, шоу в жопе? Сядь, посиди нормально. Ну, это немножко не так работает, ну ладно. Бля, моча какая. Там канализация. А почему тебе это так интересно? Охуенно. Крашу ли я подмышки? Почему я ненавижу мужчин? А как ты заебала? Волосы покрашены. Но мы, феминистки, ненавидим мужчин, мы боремся против насилия и сексизма в целом. Я не крашу подмышки, кто-то красит, это же работает так же, как и цвет волос. Можешь заткнуться просто, блядь, сидеть, нихуя